В сегодняшнем ролике мы попробуем написать с нуля трек, что-то вроде Темного Принца или Мэд Кида. Достаточно простая драмка. Какая-то прям бензопила, действительно. Хочу звучать как темный принц, но мне почти 30. Просто резко встал и вдруг мне стало слишком кисло. Звучать как темный принц, но мне почти 30. Просто резко встал и вдруг мне стало слишком... Хочу звучать как темный принц, но